Когда-то в песне пел зеленый срокодил и неясно прохожим в этот день не похожий, почему я веселый такой. Так вот, рассмотрим поближе этот, как это, забыл слово, короче, ситуацию. Почему человек невеселый в жизни, потому что у него не случается так, как он хочет. Но, с другой стороны, если посмотреть внимательно на происходящее, вот, не будем, как бы, брать там какие-то катаклизмы, форс-мажоры и прочие негативные, скажем так, внешние обстоятельства, но внутренние, как бы, вот, человек, живе себе и у него все относительно хорошо. У него там, в отличие от людей, которых значительно хуже, да, там ручки, ножки целые, там все живы, здоровы, все нормально. Человек просыпается утром, пописал, покакал, покушал, спал относительно там спокойно, в тепле, в уюте, комфорте. Вышел, с утра прошовся полторы минутки, там, если не менше там, по дощику, морося такому хорошому. Сів в машинку, дыркнув, завився, поїхав на работку, поработав, отнюдь как бы не особо сильно напрягаясь, потому що чоловік у нас какой-нибудь там... Інтелектуальний роботник. Йому не треба цілий день херачить кіркой в каміноломні. В, да? е, в обіді сходив там, чи заказав какое-то глово. Йому привезли какого-то бульгера. Він скушав, попив кофейку папероску, Чи пошел прогулявся по парчику? чуть-чуть до вечора. Сів машинку, поїхав додому. Ну и так далее, да? И вот если так, по сути, разобраться, все прекрасно. Все чудесно. Но человеку хочется больше. Человеку хочется лучше. Особенно человеку хочется, чтобы какие-то другие люди к нему как-то проявлялись больше и лучше. И в результате человек оказывается у нас несчастненький. Человек хочет все в своей жизни изменить. Потому что он где-то видел у ТикТоке, как другой человек где-нибудь грел пузико на пляжике у теплой стране. И от этого человек говорит, я такой несчастный, мне так плохо, мне так не везет, со мной так все а, жизнь несправедлива. Да? Как говорит моя тетка, это же вы волка смаженного не бачили, Чи не смаженного, смаленного, о, вспомнил. И поэтому, как бы, вывод очень простой. Не гневите, так сказать, Бога. Не плодите сущностей. И не ебите мозг. В первую очередь, соби, ну и немножко окружающим. И будет в вашей жизни все хорошо и счастливо. До свидания.